Пока готовил ох продолжается эта рубрика «Жена Балашова». Ну, слушал его с Юрием Ковальчуком, по-моему, э -э полемику вчера, чуть-чуть. То э -э Ковальчук, он спорит с ним весьма обоснованно. Балашов ему его подбивает теме, зачем ты ездишь, как волонтер помогаешь, там на... он в работе, она ездит еще куда-то, помогает армия типа это бесполезная затея. И, в общем, я хотел бы спросить там заочного Геннадия Викторовича, вот если бы он шел по улице и напали на его дочь любимую, и избивали ее, и насиловали, или жену, какие бы у него были действия? Он бы, он бы сдался, например, вот как Эстония, Латвия, Литва сдали в 1939 году либо сопротивлялся, как Финляндия. Он любит приводить пример Финляндии, то на этой войне финны умудрились больше 210 тысяч красноармейцев убить, И еще столько же примерно стали калеками. Там мой прадед погиб. Либо он у насильника спросил бы план действий самбульский, да, по которому Балашову было бы указано, что по каким дням он будет насиловать жену, по каким дит... э, дочку этот насильник. И Балашов должен разоружиться, он не имеет права звонить в полицию и должен сдать вилки, ножи и не имеет права даже молоток купить, только по согласованию с насильником. Вот это мирный план Балашова. И то есть, если ты, например, ну, напали на твою жену да, или дочку и насилуют, и ты пошел заступаться, не дожидаясь полиции, ты рискуешь быть избитым, тебе могут поломать нос, челюсть, выбить зубы и, или подрезать ножичком. Но ты как нормальный человек, ты пойдешь во все тяжкие, чтобы спасти своих близких. Ну а можно поступить как Балашов, затребовать план действий от насильника. Да. Вот, это все, вот это все предложения Балашова ему подобных. Балашова подобные. Слушал также у Балашова, он рассказывал про жену Корчинского, который просит наших детей никуда не выпускать, не вывозить, чтобы они только жили в Украине. То он, он оказывается дружил в приятельских отношениях с женой Корчинского, когда она была депутатом. И она ездила в КНДР. И она приехала с КНДР, пришла к Балашову и восхищалась тем, что как там все классно, как чисто. Все в белых рубашках, все охайни, все пестрижени, все оголени, ну, побритые. И он же это расскажи, как это было. Она говорит, мы приехали, нам поставили двух КГБста в их, них, нельзя выходить с отеля, и взяли телефоны мобильные чтобы мы не могли ничего снимать. Ну вообще, говорит, страна изумительная, нам бы такую. Ну и Балашов же ей парирует, что, ну, отдай мне свой телефон. она, зачем? Говорит, ну, ты же была в Корее без телефона, и тут сдай его, мне отдай его, живи без телефона. Она говорит, нет, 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 я тут буду с телефоном, это же я там его сдала. Это, если она тебе нравится, эта страна, то почему ты тогда живешь с телефоном? Ты же сама себе противоречишь. Ну, интересная такая семья, да, сектантская. Театрал, а не театралы. Я говорю, Корчинский это... Он, кстати, он много записывал в ОГО о Евноазове. И, ну, это в чистом виде Евноазов. Мне кажется, это его сценический образ, он в нем живет. Он, он тащится от Евноазова. Это был знаменитый политический провокатор охранки российской. Но его потом ССР вычислили и убили уже в Европе. А никто не мог подумать. Он был предводителем ССР, бомбистов. Представьте, первое лицо и работал на охранку. Все планировал. И Корчинский когда-то говорил слова, что да, Азов работал на охранку, но много было и успешных терактов. Но там была договоренность на один успешный теракт, который разрешает охранка, он должен был сдавать две ячейки СССР.